أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. बनु नज़ीर के साथ И сегодня я расскажу еще о некоторых подробностях этого похода. Хазрат Мирза Башир Ахмад в связи с этим в своей книге «Сират Хатаман Набиин. Жизнеописание печати пророков» написал: посланник Аллаха отправился к крепостям Бану Назир, и на время своего отсутствия он назначил Ибн Мактума имамом в Медине. Вместе с группой сподвижников посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выступил из Медины и взял в осаду крепости Бану Назир. Согласно обычаю ведения войны того времени, Бану Назир укрылись в своих крепостях. Возможно, именно поэтому Абдулла ибн Убай, ибн Салюль и другие лицемеры Медины отправили послание вождям Бану Назир, в котором говорилось: «Не бойтесь, мусульман, потому что мы поддержим вас и будем сражаться вместе с вами». Однако, к удивлению Бану Назир, когда война практически началась, эти лицемеры не смогли набраться храбрости, чтобы открыто выступить против посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Бану Курайза также не смогли осмелиться выйти против мусульман и открыто помочь Бану Назир, хотя в глубине души они были с ними и также тайно помогали им, и мусульмане даже узнали об этом. Как бы то ни было, Бану Назир не выступили открыто против мусульман, а вместо этого укрылись в своих крепостях. И в соответствии с обстоятельствами той эпохи, их крепости были очень прочными, и по этой причине они были уверены, что мусульмане не смогут причинить им никакого вреда, и мусульмане, разочаровавшись, снимут осаду. Нет никаких сомнений в том, что в соответствии с обстоятельствами той эпохи завоевание таких крепостей было очень трудной и изнурительной задачей и требовало очень длительной осады. Одним словом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, продолжал осаду крепостей Бану Назир, согласно одной версии, в течение 6 дней, согласно другой версии, в течение 15 дней, а некоторые написали, что даже в течение 20 или 23 дней. И во время осады посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел срубить некоторые их деревья, потому что иудеи и племени Бану Назир со стен своих крепостей выпускали стрелы и бросали камни, и эти деревья являлись для них средствами защиты. И поэтому посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел Абу Лейла Мазни и Абдуллах ибн Саламу срубить и сжечь эти деревья. Хузур поясняет, это было повелено не для того, чтобы уничтожить их фруктовые деревья, а в целях военной стратегии. И в целом ислам запрещает во время боевых действий срубать деревья с целью нанесения ущерба противнику.
किया गया था, ना कि सिर्फ बाग उजाड़ने के लिए। अबू लैला, क्योंकि इस्लाम में दरख्तों को काटना तो Абу Лейла Мазни поджег финиковые пальмы Аджва, а Абдулла ибн Салам другие пальмы. कि अजवा के खजूरों के दरख्त Тем не менее, согласно повествованиям, эти финиковые пальмы были плохого качества. जला रहे थे। Еще в одном повествовании повествуется, что Хазрат Абу Лейла, поджигая финиковые пальмы, сказал: «Они являются средством их большого дохода, и поэтому они будут горевать о них». इस रवायत में लिखा हुआ यही है कि हज़रत अबू लैला कहने लगे कि ये दरख्त इनका कीमती सरमाया है, ये जलाने से उन्हें ज़्यादा А Хазрат Абдулла ибн Салам сказал: «Всевышний Аллах подарит это их имущество посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». सलाम ने कहा Хузур поясняет, эти слова Абдуллы ибн Салама дают понять, что не были сожжены деревья хорошего качества, а были сожжены лишь деревья плохого качества. कि अजवा खजूर के दरख्त जो कारामद दरख्त थे वो नहीं जलाए गए थे, जो दूसरे दरख्त जलाए गए थे। उन्होंने कहा कि अजवा सबसे बेहतर Когда иудеи увидели, что их деревья сжигаются, आंसर उनके काम их женщины стали рвать на себе одежды, бить себя по лицам и кричать. Когда иудеи увидели, что их деревья сжигаются, они отправили послание посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «О Мухаммад, ты обладаешь великой честью и достоинством, ты запрещаешь всякий раздор, смуту и зло, а теперь ты сам делаешь это». और फसाद की हर सूरत को नापसंद Хузур поясняет, как я уже объяснил выше, эти деревья служили в качестве места их засад и защиты, बयान हो चुका है। и поэтому было необходимо устранить их засады и защиту. दिफाई काम दे रहे थे, इसलिए И мудрость этого заключалась в том, чтобы как можно быстрее лишить их силы, чтобы в дальнейшем не было убийств и раздоров. И известно, что Всевышний Аллах сам повелел сжечь эти деревья, и в этом заключается ответ на обвинение иудеев. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दरख्त जलाने का हुक्म दिया था। Всевышний Аллах изрекает в Священном Коране: जवाब अल्लाह ताला ने यूं दिया है कि मा क़तातुम मिन लीनतिन और तरक्तुमूहा कायमतन अला उसूलिहा फबिइज़्निल्लाह वले युख़ज़ियल फ़ासिक़ीन। что вы срубили из финиковых пальм или оставили их стоящими на корню их, то свершилось по соизволению Аллаха, и для того, чтобы опозорил Он нечестивых. Согласно некоторым повествованиям, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, предложил иудеям племен Бану Назир извиниться за свое нарушение договора и заключить новый мирный договор, и он сказал: «О иудеи, я уже не верю вам, если только вы не заключите со мной новый мирный договор». Однако они отказались заключить новый мирный договор. Они были жадными в отношении своего имущества, и когда их деревья стали сжигать, они сразу же сдались и согласились покинуть Медину. उन्होंने अदब ईमान से इनकार कर दिया। यहूद माल के सबसे ज़्यादा हरीस होते हैं। जब उनके कीमती दरख्त जलाए गए तो उन्होंने फ़ौरन घुटने टेक दिए और इलाका छोड़ने पर राज़ी हो गए। Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб пишет об этом. कि कई दिन तक Таким образом, мусульмане продолжали осаду в течение многих дней, но результата не было. Прошло несколько дней, а результата так и не было. Поскольку Бану Назир, как обычно, были настроены на обострение конфликта, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал срубить несколько финиковых деревьев, принадлежащих Бану Назир, которые росли на внешних территориях за пределами их крепостей. नज़ीर बदस्तूर मुकाबले पर На этих срубленных деревьях росли финики, известные как лина, которые относятся к очень низкосортным финикам, и их плоды, как правило, нельзя употреблять в пищу людям. बाज़ दरख्त काट दिए जाएं। Цель этого приказа состояла в том, чтобы Бану Назиры испытали страх при виде того, как срубают эти деревья, и чтобы они открыли ворота своих крепостей. Таким образом, потерей нескольких деревьев можно было бы предотвратить гибель большого количества людей,
а также конфликты и восстания в стране. Таким образом, эта стратегия оказалась успешной, и было срублено всего лишь 6 деревьев, когда Бану Назир подняли шум, возможно, полагая, что мусульмане срубят все их деревья, в том числе и те, которые приносят высококачественные плоды. Тем не менее, как уточняется в Священном Коране, было разрешено срубить лишь несколько деревьев, и даже те являлись сортом лина. Однако в отношении оставшихся деревьев были даны указания о том, что их следует беречь. При обычных обстоятельствах мусульманам не разрешалось срубать плодоносящие деревья своего врага. В любом случае, эта стратегия оказалась успешной, и после 15-дневной осады, испытывая страх, Бану Назир открыли ворота своих крепостей при условии, что им будет позволено уйти со всем своим имуществом в мире и безопасности. Это было то же самое предложение, которое посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, уже предлагал им. Поскольку единственным желанием посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было установление мира, поэтому, закрывая глаза на трудности и расходы, которые мусульманам пришлось нести в этой кампании, даже сейчас посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принял условия, предложенные племенем Бану Назир, и назначил своего сподвижника Мухаммада ибн Маслама проследить за отправлением Бану Назир из Медины в мире и безопасности. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб написал, что были срублены финиковые пальмы плохого качества. И в толковании Сахих Бухари также написано, что были срублены и сожжены деревья плохого качества, плоды которых не использовались в пищу людьми. Беспомощность иудеев и их предложение по самоизгнанию. Повествуется, что когда мусульмане стали сжигать их деревья, они очень сильно забеспокоились, и Всевышний Аллах вселил в их сердца робость, и они пали духом и сдались, и они отправили послание посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, что они готовы покинуть Медину, и попросили, чтобы посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, дал им возможность покинуть ее в мире и безопасности. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, удовлетворил их просьбу и сказал: «Покидайте Медину в безопасности и возьмите все свое имущество, которое сможете увезти на своих верблюдах, кроме оружия». Хузур поясняет: противники ислама, которые обвиняют посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в пролитии крови, войнах и взятии военных трофеев, должны посмотреть на его пример. Несмотря на то, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, одержал полную победу над иудеями, над теми иудеями, которые постоянно нарушали свои договора и которые неоднократно предпринимали подковерные попытки убить главу государства в Медине, то есть посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и которые, будучи вооруженными, выступили против мусульман, и с которыми во время осады их крепостей посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он предложил заключить новый мирный договор и помириться, но они с большой надменностью отказались. И в конце концов, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, одержал полную победу, ему было разрешено наказать их суровым наказанием. Однако миролюбивая, милосердная и добрая натура посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, позволила им покинуть этот город Медину в мире и безопасности. И его милосердие и доброта были такими, что он даже разрешил им забрать все их имущество, кроме оружия. И иудеи, пользуясь его добротой, щедростью и милосердием, сняли и забрали с собой даже двери своих домов, и они погрузили свое имущество на 600 верблюдах, и при этом они проявили свою плохую натуру, постаравшись испортить или уничтожить то, что они не смогли унести. Они разрушили крыши и стены своих домов, чтобы мусульмане не смогли воспользоваться ими.
से इस तरह फ़ायदा उठाया कि अपने घरों के दरवाजे तक उखेड़ कर 600 ऊँटों पर सामान लाद कर ले गए और अपनी फितरत का मुजाहरा यूँ किया कि जो सामान साथ नहीं ले जा सकते थे वो पूरी कोशिश की कि ज़ाया कर दिया जाए। चुनांचे आप घरों की छतों और दीवारों को मुनहदम कर अपने घरों की छतों और दीवारों को मुनहदम कर दिया ताकि मुसलमानों के काम ना आ सके। घर भी तोड़ के चले गए। Условия изгнания племени Бану Назир. शायद रखी गई थी वो बनु नज़ीर के साथ की जलावतनी की। Первое, иудеи племени Бану Назир должны были покинуть Медину и отправиться туда, куда они захотят. नंबर एक, बनु नज़ीर के Второе, они могут увезти с собой на верблюдах все свое имущество. पहली बात ये मदीना छोड़ दें, Третье, они не смогут увезти свое вооружение. कि जहाँ चले जाएं, जहाँ मर्जी जाएं चले जाएं। यहूद Четвертое, все оставшееся движимое и недвижимое имущество будет принадлежать мусульманам. हथियारों के सिवा यहूद जिस कदर अपने अमवाल अपने ऊँटों पर ले जा सकते हैं वो ले जाएं। Процесс их изгнания и их предлог. दूर भर अमवाल उठा लेने के बाद उनके जो मनकूला और Написано, что обязанность по отъезду племени Бану Назир была поручена Хазрату Мухаммаду ибн Масламу, да будет доволен им Аллах. जलावतनी के अमल की निगरानी और यहूद В это время иудеи выдумали предлог, что многие люди являются их должниками, и они должны вернуть им долг в оговоренные сроки. की जिम्मेदारी Целью этого их предлога было то, чтобы они получили возможность оставаться жить в Медине еще некоторое время. ने एक और उधर किया Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал им, чтобы они уменьшили сумму долга на величину судного процента, и они должны это сделать как можно быстрее. कि हमें मदीना में ठहरने का Абу Рафи Салам ибн Хукайк должен был получить в долг 120 динаров от Хазрата Усейда ибн Хузайра, и он уменьшил этот долг на 40 динаров судного процента и получил основную сумму в размере 80 динаров. И также сделали и многие другие. नबी हुकैक ने हज़रत उसैद बिन Еще в одном месте повествуется, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, предложил условия изгнания, то Абу Рафи Салам ибн Хукайк, обращаясь к Хуяй ибн Ахтабу, сказал: «Да будет горе тебе, прими ислам до того, как ты окажешься подвергнутым еще более худшему исходу». Он спросил его: «Что может быть еще более худшим исходом?» Абу Рафи ответил ему: «То, что наши дети будут взяты в плен, наши воины будут убиты, наше имущество станет принадлежать мусульманам. Сегодня нам лучше оставить свое имущество и спасаться. Если мы попытаемся сеять смуту и убийство, нашим итогом будет смерть и плен». हमारे बहादुर कत्ल होंगे। После этого Хуяй ибн Ахтаб в течение 2 дней думал об этом, и Ямин ибн Умейр и Абу Саад ибн Вахаб, увидев его внутреннюю борьбу, сказали друг другу: «Ты уже, несомненно, знаешь, что Мухаммад – посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Чего еще ты ждешь? Нам лучше стать мусульманами». तो उनमें से एक ने दूसरे से कहा कि बिला Его истинность доказана также из наших книг. И этим наши жизни и имущество будут сохранены, и таким образом ночью они оба ушли и присоединились к мусульманам. Приняв ислам, они спасли себя и свое имущество. तो बेहतर है कि मुसलमान Ямин ибн Умейр стал очень искренним сподвижником, и его сердце наполнилось любовью к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в тот день, когда один из иудеев по имени Амар ибн Джахш, который был дядей Ямина ибн Умейра, предпринял подковерные попытки убить посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. बाद में बहुत मुखलिस सहाबी साबित हुए, बल्कि उनके दिल में उन्हीं दिनों में Позднее новообращенный мусульманин Ямина ибн Умейр посредством одного человека убил Амра ибн Джахша. कि जिस यहूदी अमर बिन जहाश Узнав о его искренности и любви, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, очень обрадовался. ये इन्हीं इस्लाम कबूल करने वाले यमीन बिन उमैर का चचाजाद था। तो इस मुखलिस नौ मुस्लिम ने एक शख्स के ज़रिए अमर बिन जहाश को कत्ल करवा दिया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इस इखलास और मोहब्बत का इल्म हुआ तो आपने
मसरत का इजहार फरमाया। जिस तारीख की किताब का हवाला है Еще в одном месте об исходе племени Бану Назир написано: कि यहूद ने जिला वतनी «Во время исхода иудеи посадили на верблюдов своих жен, детей и погрузили свое имущество. У них было 600 верблюдов, и каждый из них своими руками разрушил свой дом и забрал с собой двери и окна». से हर शख्स खुद अपना मकान गिराकर Еще в одном повествовании говорится, что они сами разрушили крыши своих домов, убрав опоры. Они забрали с собой петли дверей и окон и даже дверные коробки. Они разрушили свои дома только из зависти к мусульманам, чтобы мусульмане не смогли жить в их домах. दरवाजे जो थे या И когда они посадили своих детей и жен на верблюдов и погрузили на них свое имущество, на их лицах не было видно никаких признаков волнения и стыда, в то время как внутри у них горел огонь ненависти к мусульманам, хотя внешне они не показывали этого и демонстрировали, что они покидают Медину с радостью. सवारी के ऊँटों पर सवार किया और बखिया ऊँटों पर सामान लादने लगे। Сначала они прошли через территорию племени Бану Харис ибн Хазрач, कोई परेशानी затем пересекли территорию Джасра. Джаср — это было одно из торговых мест в Медине, и затем последовали через базар Медины. कोई परवाह नहीं उनको। अलबत्ता लोगों को ये तासुर दे रहे थे कि हम खुश व खुर्रम यहाँ से जा रहे हैं। Они украсили своих женщин украшениями и посадили их в паланкины на верблюдах, и вместе с этим их служанки танцевали под музыку. बाजारों से उनका गुजर हुआ। Они демонстрировали свое богатство и имущество, чтобы вызвать зависть у людей. को बनाओ संहार करके खूदियों पर Абу Рафи наполнил золотом и серебром свой кожаный мешок и гремел этими монетами, демонстрируя, что они сохранили это богатство для таких обстоятельств и для победы. ताकि लोग उन पर रश करें। अबू И они покинули Медину под звуки своих бубнов и пения, декламируя провокационные стихи и танцуя. से उछाल उछाल कर कह И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проигнорировал всю эту их низость и подлость. करने के लिए रखी है। Если бы они столкнулись с каким-то другим народом, то они не нашли бы для себя даже куска ткани, чтобы укрыть свои срамные места. और रक्स किया जा रहा था। लेकिन Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, имел возможность и полную власть наказать их суровым наказанием за их поведение и не разрешить им ничего забирать с собой. तो शायद उन्हें Однако прощающая и милосердная натура посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не обратила никакого внимания на эти их действия. जो रवैया उन्होंने इख्तियार किया था उसको सजा तो ऐसी मिलनी चाहिए थी, वो कुछ भी ना जाने दिया जाता। लेकिन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अफ़व और रहम दिली थी जिसने कोई उनकी परवाह नहीं की इन बातों की। Новое место жительства племени Бану Назир. इस बारे में लिखा है Повествуется, что когда племени Бану Назир было повелено покинуть Медину, то им не было повелено, что они должны покинуть территорию всего арабского полуострова, а им было повелено только покинуть Медину, и они могут жить там, где они захотят. Некоторые из них отправились в Азрият, это место в Сирии, а большинство из них поселились в Хайбаре. खैबर और मदीना Хайбар находится на расстоянии 86 миль от Медины. Это был самый крупный центр иудеев на арабском полуострове. В нем даже жило 10 тысяч иудейских воинов. वहाँ यहूद के बहुत से किले भी थे। На территории Хайбара было очень много иудейских крепостей, и этот регион был богат своей плодородной землей. सियादत और क़यादत के कायल थे। Все иудеи арабского полуострова испытывали большое почтение к племени Бану Назир, поскольку они называли себя потомками Хазрата Харуна, и все иудеи были убеждены в их превосходстве и лидерстве. चुनांचे जब बनु नज़ीर के यहूद खैबर चले गए तो वहाँ यहूद की ताकत और क़ुव्वत में मज़ीद इज़ाफ़ा हो गया। Кроме этого, они были богатыми и остроумными, и когда они переселились в Хайбар, сила и мощь иудеев в результате этого еще больше увеличилась. खैबर के यहूद Среди их вождей были Гояй ибн Ахтаб, Салам ибн Хокайк, Кинана ибн Раби и другие. के यहूद जंग की निस्बत सियासी बसीरत में आ गए थे। Что касается иудеев Хайбара, то они обладали превосходными воинскими навыками. खैबर में कदम रखते ही उन्होंने
А что касается иудеев Бану Назир, то они вместо воинских навыков обладали большими способностями и проницательностью в решении политических вопросов. Они были в этом очень умными. И прибыв в Хайбар, благодаря этому своему качеству, они очень быстро получили там превосходство и лидерство, и в итоге Хайбар стал большим военным центром против мусульман. Также повествуется, что вместе с иудеями племени Бану Назир сыновья некоторых ансаров отправились в Арзият в Сирии. Причина этого заключалась в том, что до ислама у племен ансаров была традиция, когда у женщины умирали новорожденные дети, то она обещала, что если ее ребенок останется живым, она сделает его иудеем. И таким образом у многих ансаров были дети, которых они сделали иудеями, и во время изгнания племени Бану Назир отцы этих детей сказали, что они не разрешат уехать их детям вместе с племенем Бану Назир. И в это время был ниспослан аят «Ла икраха фиддин» – «В религии нет принуждения». Это повествование, взятое из книги Сиратуль Халбия. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб пишет: таким образом, Бану Назир с большой помпезностью и великолепием забрали с собой все свое движимое имущество. Они даже разрушили свои дома своими собственными руками, сняли двери, дверные коробки, все деревянные части и забрали их с собой. Написано, что эти люди покидали Медину с такой радостью, помпой и демонстративностью, распевая песни и играя на своих инструментах, словно они были свадебной процессией. Однако их военное снаряжение, их недвижимое имущество, такое как фруктовые сады и так далее, попало в руки мусульман. Поскольку это богатство было приобретено без какого-либо практического сражения, в свете исламского шариата привилегия его раздела была исключительно в руках посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, в основном разделил это богатство между бедными мухаджирами, средства существования которых все еще находились в собственности ансаров в соответствии с первоначальной системой братства. Таким образом, ансары косвенно стали соучастниками и в этой богатой добыче. Когда Бану Назир покидали Медину под присмотром сподвижника Мухаммада ибн Маслама, некоторые из ансаров попытались удержать тех людей, которые на самом деле были потомками ансаров, но стали иудеями из-за обетов, данных ансарами, и Бану Назир захотели взять их с собой. Однако это требование ансаров противоречило следующему исламскому предписанию: в религии нет принуждения. Поэтому посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отклонил доводы мусульман и вынес вердикт в пользу иудеев, сказав: «Мы не можем помешать уехать ни одному человеку, который является иудеем и желает уехать». Однако двое мужчин из племени Бану Назир стали мусульманами по собственному выбору и остались в Медине. Хузур напоминает: как я сказал об этом выше. Существует повествование, в котором говорится, что святой пророк, мир ему и благословение Аллаха, приказал Бану Назир двигаться в сторону Сирии, то есть они не должны были оставаться в Аравии. Однако, несмотря на это, некоторые из их вождей, такие как Салам ибн Аби Хукайк, Кинана бин Раби, Гия ибн Ахтаб и другие, а также часть их простых людей переселились на север от Хиджаза в Хайбар. Жители Хайбара встретили их с распростертыми объятиями, и, как будет упомянуто позже, в соответствующем месте, эти люди в конечном счете стали причиной очень опасного мятежа и разжигания войны. Раздача полученных трофеев фей. Написано, что после исхода племени Бану Назир их оружие, сады, земли и дома стали принадлежать посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Из вооружения это было 50 шлемов, 25 кольчуг, 340 мечей. Это были самые первые трофеи под названием фей, военные трофеи, полученные без боя, которые не распределяются между воинами. Эти трофеи остаются в распоряжении посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, полностью, а не только 1/5 часть, и он расходует их так, как он пожелает. С племенем Бану Назир не было военного сражения, поскольку Всевышний Аллах вселил в их сердца страх и робость перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха,
и передал их имущество своему посланнику, мир ему и благословение Аллаха. И это имущество называется фей. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, раздал эти трофеи среди мусульман, чтобы они потратили их на благие дела. И об этом упоминается также и в Священном Коране. И что даровал Аллах посланнику своему, как трофеи из имуществ их, то не погоняли вы для этого ни коней, ни верблюдов. Но Аллах дает власть посланникам своим над кем угодно ему, и Аллах над всякой вещью властен. Заслуживающий зависти пример удивительной любви и преданности ансаров. Во время раздачи трофеев фей мы еще раз видим заслуживающий зависти пример удивительной любви и преданности ансаров. Во время раздачи трофеев посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал Хазрату Сабиту ибн Кайсу ибн Шамасу: «Собери свой народ». Он спросил: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, народ племени Хазрач?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Всех ансаров». И он собрал ансаров из племен Аус и Хазрач. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вознес хвалу Аллаху и затем, упомянув доброе отношение ансаров к мухаджирам, обращаясь к ансарам, сказал: «Если вы желаете, то я раздам трофеи и фей, полученные от племени Бану Назир, между вами и мухаджирами, и в этом случае мухаджиры продолжат жить в ваших домах и пользоваться вашим имуществом. А если вы пожелаете, то все эти трофеи и фей я раздам только среди мухаджиров, и в этом случае мухаджиры освободят ваши дома и вернут ваши дома и ваше имущество вам, поскольку у них появится свое имущество». В ответ на это Хазрат Саад бин Убада и Хазрат Саад бин Муаз сказали: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оставьте наше имущество у них и раздайте трофеи и фей, полученные от Бану Назир, среди наших братьев-мухаджиров». Узнав об этом, ансары громко провозгласили: «Мы довольны этим, и мы повинуемся, о посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, увидев эту страсть преданности и самоотверженности ансаров, очень обрадовался и сказал: «О Аллах, помилуй ансаров и потомков ансаров». И таким образом посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, раздал это имущество среди мухаджиров. И из этого имущества он дал трофеи и фей только двум людям из числа ансаров, которые были нуждающимися. Это были Хазрат Сахал ибн Хунайф и Хазрат Абу Дуджана. Ибн Уейна повествует: «Я слышал Зухри, который говорил: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, кроме двух ансаров, Хазрата Сахал бин Хунайфа и Абу Дуджаны, никому из ансаров не дал трофеи и фей, полученные от племени Бану Назир. Им они были даны только потому, что они были нуждающимися». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отдал меч Абу Хукайка Хазрату Сааду бин Муазу. Это был очень известный меч. И оставшееся имущество он раздал среди бедных и лишь немного оставил для удовлетворения нужд своих жен. В одном месте повествуется, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выделял часть урожая, полученного с садов, на удовлетворение нужд своих жен, а также для бедных и нуждающихся и на джихад. Бану Назир оставили 7 садов, и за ними присматривал освобожденный раб Хазрат Абу Рафи. Эти сады носили названия Мисаб, София, Даляль, Хусна, Бурка, Аваф и Машриба ибн Ибрагим. Одним словом, на этом заканчивается повествование о походе на племя Бану Назир. И в следующий раз я расскажу о других походах, иншаллах.
बहरहाल जहाँ अज़ाब नज़ीर का जिक्र ख़त्म हुआ है, आइंदा इंशाअल्लाह दूसरे ग़ज़वात का जिक्र। Продолжайте молиться за мусульман Ахмади в Пакистане, за улучшение их положения. И в целом молитесь за мир и спокойствие в Пакистане. Да защитит Всевышний Аллах всех мусульман Ахмади, живущих там. Молитесь за улучшение положения мусульманского мира в целом. Пусть эти люди, приняв имама времени, обретут свою утраченную честь. Молитесь за мир в связи со сложившейся ситуацией в мире, в которой проявляются признаки мировой войны. Видимо, судя по тому, куда идет мир, разгорится мировая война. Да защитит Всевышний Аллах от последствий этой войны каждого мусульманина Ахмади и каждого невинного человека. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر